Друзья, привет! Весь интернет об этом сегодня гудит с самого утра. В Z-лагере бунт против пересидельца. Вот что-что, а такого поворота мы точно не ожидали. Есть такой доносчик, Z-блогер Илья Ремесло. Он активно топил за все происходящее, а сегодня то, что он выдал, ошарашило Z-публику. Да и оппозиционно настроенные спикеры удивились не меньше. Этот самый Илья опубликовал несколько постов и видео, в которых дал понять, что внезапно разлюбил Путина и потребовал его отдать под суд. Говорит, царь-то вообще нелегитимный. Сейчас будет не самая короткая цитата, но оно того стоит. Послушайте, попробую дать максимально кратко. Он выдал несколько пунктов, причин, по которым перестал поддерживать Путина. Пункт 1. Происходящее в Украине. Он написал, что в 2014 году поддерживал присоединение. Тогда, говорит, казалось, что Путин – это объединитель земель русских, а по факту – обиратель емель русских. Второй пункт – обширный ущерб экономике России и благосостоянию граждан. Он перечисляет санкции, разрушенные объекты инфраструктуры, потерю торговых партнеров. Пункт 3. Удушение свободы интернета и СМИ. По иронии судьбы, пишет, в 2017 году именно я задавал Путину вопрос на медиафоруме о пути развития интернета в России. Он тогда ответил, что мы не пойдем по китайскому пути, и соврал. Как всегда. Сам Путин, говорит, не пользуется интернетом, что позорно для главы государства. Не только это позорно, но все же. Пункт 4. Интересный. Срок пребывания Путина у власти. Ему, говорит, идет 74-й год, он находится у власти с 99-го, уже более 26-27 лет. И, судя по всему, планирует сидеть на троне минимум до 150. Как известно, абсолютная власть развращает абсолютно. А если она еще и бесконечная? Нам, пишет, нужен новый, современный президент. Полностью согласен. Пункт 5. Путин не уважает своих избирателей и не хочет их слышать. Помните любимую последнюю прямую линию? Это сплошной цирк. Вот заговорил прям нашими словами. Президенту откровенно неинтересна внутренняя политика и проблемы избирателей. Путину подавай бесконечные войны, а не интернет и высокие зарплаты. Об оппозиции вообще молчу, ее просто нет. Сам Путин все эти 26 лет говорил, как важна критика власти и оппозиция. Но назовите хоть одного депутата или общественника, который критикует Путина. Нет таких, а те, что пробовали, или назначены иноагентами, кстати, да, или за границей, или вообще в земле сырой. Путин боится участвовать в дебатах, честных выборах, потому что тогда сразу станет понятно, что король-то голый. Далее он подводит итог. Владимир Путин не является легитимным президентом. Поддерживаю. Он должен уйти в отставку и отдан под суд как военный преступник и вор. Многие его сторонники сразу подумали, канал взломали. Он опубликовал видео, говорит, не взломали, это действительно я написал, и добавил еще один пункт. Безумная на грани болезни тяга к роскоши. Я ранее думал, что все эти расследования на агентов о яхтах и резиденциях несколько притянуты за уши, но в 26 году скрывать это стало невозможно. У Путина реально около 20 резиденций дворцов по всей стране, самолеты, бронепоезда. Поскольку на Путина работают бездарные или продажные люди, все это сливается иностранным разведкам. У Путина было все. Высокие цены на энергоносители, огромная страна со всеми ресурсами, народ, который реально поддерживал молодого президента. Можно было сделать все, что угодно. Совершать научные прорывы, сделать самый лучший в мире искусственный интеллект, слетать на Марс, исследовать звезду Сириус, ну или хотя бы максимально улучшить жизнь людей. Но вместо этого Путин пошел кривой дорогой обогащения себя и своих друзей из кооператива «Озеро». Сотни миллиардов долларов коту под хвост. Вдумайтесь, насколько это примитивно. Быть президентом России, тратить себя и посланный свыше ресурс на такое. Путин – это буквально Шура Балаганов из «Золотого теленка», которому 15 минут назад дали 500 или 100 тысяч, а он залез в карман к тетке за 13 рублями. Машинально вышло. Выбесило это даже Соловьева. А в оппозиционной среде сразу появилась мысль, что это какая-то многоходовочка. Это еще обсудим. По сути, ничего нового прямо сейчас мы и не услышали. Про тягу к роскоши, про безумие, про то, что он реально пересидел все сроки, про то, что он врет. Мы и так говорим день через день. Но когда об этом вещает спикер, который все происходящее буквально поддерживал с двух рук, вскидывал повыше. Такое не часто увидишь. В Z-среде раскол. Все больше и больше патриотов осознают, что они топили не за того. И что то, что мы им пытались вдолбить годами, это вполне себе адекватная и реальная позиция. Мы-то за все эти годы не переобулись. И получается-то в конечном счете, что настоящие патриоты – это не люди, которые поддерживали режим всеми руками и ногами, а те, кто выступал против воровства, коррупции, беспредела, желая развития для своей страны, но при этом не желал зла другим странам.
И у этого Ильи довольно большая аудитория, а в интернете поднялся такой шум, что вполне возможно, что дойдет до самых непробиваемых, и это хорошая новость. На это не смогли не отреагировать даже прям крупные спикеры вроде Апти Алаудинова, с которым этот самый ремесло имел взаимоотношения. Апти, кстати, подтвердил слова Ильи, да, мол, он поговорил с ним, Илья все подтвердил, вот такая позиция. И вот тут есть тонкий момент. Есть доля вероятности, что перед нами разыгрывается крапленая карта. И это не только мое предположение, но это предположение. Только вот в чем схема, не до конца понятно. Возможно, это ремесло через какое-то время выдаст что-то вроде «обманули дурачка на 4 кулачка». Я просто хайповал и пускал пыль в глаза. Возможно. Если бы не одно «но». Репутационный удар по Путину нанесен в рамках огромной аудитории. Сотен тысяч человек. А впереди выборы. Вот прям совсем рядом, не за горами. А тут главдета в открытую называют преступником, вором перед патриотической аудиторией. Очень интересно, конечно, как все это повернется. Но сейчас самое главное – следить за руками, за теми, которые мешают колоду. Возможно, если кто-то где-то пустил пыль, есть вероятность, что кто-то из рукава достает Джокера. А сейчас небольшая полезная интеграция. Неполезных стараюсь не делать и продолжим. Если вы в последнее время пытались оплатить какой-то зарубежный сервис, то знаете эту историю. ChatGPT, нейросети, Spotify, Figma, бронирование отелей и авиабилеты – это все вроде доступно, но оплатить из России будто невозможно. Поэтому хочу порекомендовать сервис MasterCard Bridge. Это не очередной обезличенный сервис. За ним стоит конкретный человек Данила, который с 2022 года помогает гражданам России открывать банковские карты дистанционно. Главная разница с конкурентами, что вы обращаетесь не просто в обезличенный сервис, а здесь вы обращаетесь к Даниле, который лично сопровождает процесс открытия карты. Открытие полностью удаленное, без поездок. Можно оформить карту Казахстана, Кыргызстана и других стран. Если по какой-то причине открыть карту не получится, Данила возвращает деньги без какой-либо комиссии. Сроки тоже быстрые, от 1 дня. Пополняется карта просто, с российских банков, и выводить деньги обратно тоже можно. Кстати, если у вас есть карта Казахстана, но скоро заканчивается срок действия, Данила может продлить ее еще на 5 лет и привезет новый пластик. Доставка по России стоит до 1000 рублей, и сейчас действует акция. 30% скидка по открытию карты под ключ по промокоду HARDIN. Ссылка на MasterCard Bridge в описании. Спасибо, что смотрите. Каждый просмотр – это поддержка, пусть и, возможно, кажется, что небольшая. Большая. Пересидельцы тем временем окончательно слетели с катушек. В России хотят ввести тотальную цензуру, хотя запрет на цензуру прописан в Конституции. В Госдуму внесли законопроект, который может ограничить СМИ полностью и запретит использовать формулировки вроде «предположительно», «по мнению», «возможно», со слов источников в обвинительном контексте. То есть такие утверждения можно будет публиковать только после решения суда. Также предлагают ограничить журналистские расследования, которые основаны на неофициальных данных. А что такое официальные данные? Мы с вами знаем. По официальным данным, дворец не принадлежит Путину. Значит, он не принадлежит Путину, поэтому все расследование сведется к тому, что он ему принадлежит. За нарушение деятельности хотят очень серьезно штрафовать. Для граждан от 100 до 300 тысяч рублей, для должностных лиц от 300 до 700, а для компаний до 2 миллионов рублей. Они там совсем окончательно. Что будет следующим? Запретят использовать фразы типа «по моему мнению», «я считаю», «я думаю», потому что россияне, по мнению Кремля, вообще считать, думать не должны. Не должны россияне иметь собственного мнения и думать о чем-то другом, кроме как ехать в Украину. Ну и налоги платить. Ну и налогоплательщиков плодить. Знаете, вспоминается знаменитая фраза Бориса Немцова. Цитировать здесь не буду, но думаю, все поняли. А к этому перчику карма прилетела бумерангом. Депутата ЛДПРовца Свинцова, который топил за блокировку Telegram из-за запрета интернета, выпнули из партии. Эта информация официальная. Свинцов просто допрыгался. Одно из последних его заявлений – это вообще хоть стой, хоть падай. Он объяснил введение так называемых белых списков заботой об удобстве россиян. Он говорил, это делается в интересах граждан, чтобы в случае чрезвычайной ситуации им было удобно. Нужно в России заблокировать интернет, чтобы россиянам было удобно им пользоваться. Вот такой вот человечек. А чтобы россиянам было действительно удобно, таких людей, как Свинцов, и далее по списку, вообще к россиянам подпускать нельзя на пушечный выстрел. Где их место, мы с вами знаем. Солнечная страна, Нидерланды называется.
А безумие по-настоящему зашкаливает. Сейчас воздуха набирайте, потому что без воздуха маты произносить не получится. Минздрав хочет отправлять женщин, которые не хотят рожать, к психологу. Опять же, информация официально, ничего не придумываю. В Минздраве утвердили рекомендации, согласно которым женщин, сообщивших, что они не хотят детей, предлагается отправлять на консультацию психолога с целью формирования у нее положительных установок для рождения детей. Этот документ описывает, как следует проводить диспансеризацию по оценкам репродуктивного здоровья. В рамках осмотра медиками будет выдаваться анкета. Если женщина на вопрос, какое число детей вы хотите иметь, ответит 0, то визит к психологу обеспечен. Оруэлл в России – это больше не антиутопия. Это, похоже, грамотными управленцами воспринимается как методичка, по которой следует действовать. Я вам еще несколько лет назад говорил: ребята, если вот этих безумцев не остановить, они залезут каждому в трусы. Вот мы в этой точке. Хейтеры-то пальцами у висков крутили. Ай, да что вы нам такое рассказываете? Да это все сказки, чушь, дичь. Не дичь. Мы, в отличие от них, понимали, к чему это ведет. Но при этом давайте помнить, чем ближе крах империи, тем безумнее ее законы. А мы уже где-то на уровне Кащенко. И уже даже не на крыльце. А пересидельцы уже и не скрывают своих главных целей. Опять же, иду только по официальной информации. Издание «Парламентская газета». Герман Клименко заявил, что основная функция любого мессенджера – создавать социальные связи. Соответственно, чтобы мессенджером перестали пользоваться, эти связи нужно разрушить. То есть задача пересидельцев в том, чтобы оборвать россиянам возможность общаться друг с другом в мессенджере, а потом все, он вроде не нужен, до свидания. То есть они прямо говорят: мы хотим разрушить ваше общение. Потому что для кого-то условный Телеграм – это чуть ли не единственная возможность пообщаться с родными. Они настолько офигели от своей безнаказанности, что даже не скрывают этого. Их цель буквально разрушить страну, разнести все под корень, опустить до уровня самых отсталых стран, сделать из россиян бездумных, безвольных рабов, без социальных связей. И, ребят, это они, враги, предатели и иноагенты. Не мы, они. Вопрос только в чьих интересах они действуют. А вот к чему их действия приводят. В Госдуме заявили о невозможности защитить территорию России от дронов. По словам депутата Госдумы Андрея Гурулева, площадь России слишком велика, чтобы защитить всю территорию. Защищают только ключевые объекты, а вот остальную часть страны защитить невозможно. Территорий-то, конечно, все мало. Нужно еще больше территории. А вот как защитить эти территории, они не знают. Никогда Россия не находилась в большей опасности, а привели к этому действия грамотных управленцев. Ну и что, по потрясающим новостям? В правительстве заявили, что капитализация России в начале 2026 года превысила 900 триллионов рублей. Об этом заявил вице-премьер Марат Хуснуллин. Цитата. «Много это или мало? Столько стоят самые капитализированные компании мира. Это стоимость Нью-Йорка. Может, вся наша страна стоит как Нью-Йорк?» Сказал Хуснуллин на коллегии Росимущества. Только вдумайтесь. 25 лет правления Путина с безграничными ресурсами. И вся могучая и великая Россия со второй армией мира, первая по площади, стоит как один американский город. Что такое капитализация, если по-простому? Берем, складываем все, что есть в стране, и вот это и есть капитализация. Это если очень просто. А будет стоить еще меньше, потому что гнилая инфраструктура себя не отремонтирует. Дороги сами себя не построят. А все ресурсы идут только в один проект. Ну и к этому вдогонку еще одна потрясающая новость. В РЖД заявили, что в 2026 году будет сокращено 15% сотрудников. Причина – обвал грузоперевозок, убытки. Почему это происходит? Догадаться несложно. Грамотные управленцы добивают даже то, что строилось не при них. Как в том Ералаше. Доедай червей. Поехали домой. А я не прощаюсь.